Я хочу сказать для тех, кто не знает, это наш брат Шариор с Памира, тоже из Таджикистана, из Язгуляма. И вот, Верод, я хотел вам несколько вопросов задать. Я буду обращаться к вам как Верод, если ты не против. Без Да, проблем. да, вот. Есть, как бы, порой в интернете мы замечаем то, что про наши памирские языки, про нашу историю пишут такую информацию, которая не соответствует действительности. То есть наши языки называют диалектами, наш народ, там, который там, веками живет на территории Западного Памира, Афганистана и других территориях, считает, что у этого народа нет никакой истории и тому подобное. И так как вы тоже немного знакомы с нашими языками, я бы хотел вот тебя спросить, вот что бы ты ответил тем людям, которые говорят, что памирские языки – это диалекты? Да, да, да. Во-первых, приветствую тебя и твоих подписчиков, братьев. Да, Меня слышно? да, да, конечно, слышно. Да. Салам всем, и тебе, и твоим подписчикам. Да, я тоже вот сталкивался с таким вопросом. И это очень такая щепетильная тема и огорчает всех. К сожалению, вот на эту тему дают анализ не специалисты, которые вообще не разбираются в истории. И в итоге получаются вот такие конфликты между нами, таджикистанцами. И, ну, мое мнение, это дело рук, понимаешь, это мое мнение, это дело рук провокаторов. Они не хотят стабильности вот между нашими, во-первых, памирскими народностями, и потом во всем Таджикистане. И вот кидают утку, и потом сдалека сами наблюдают. Получается, что, ну, если так коротко объясниться, то они следуют вот этому предложению «разделяй и властвуй». Да. И тоже вот с одним братом я общаюсь, он тоже с Язгуляма, у него там своя страничка, он активный, там старается преподнести культуру там всего Бадахшана, в том числе Язгуляма. И вот в его адрес тоже пишут такие там комментарии, что ты нацист, там, вы памирцы, вы бадахшанцы, вы памирцы, вы все нацисты. Хочу ответить этим провокаторам, что нет, то, что они говорят, что памирские языки это диалект, я вообще не согласен с этим, потому что, сейчас объясню, диалект это может быть, допустим, вот в Таджикистане у нас живут много народностей, ну, допустим, ну, Да. я имею в виду узбеки, там, таджики, там, допустим, гармцы, ну, для примера, кулябцы, там, Орджоникидзабад, Файзабад, там, Ленинабадская область, Худжан, да, и, допустим, если худжанский, допустим, наш соотечественник будет разговаривать на своем диалекте, его поймут, допустим, душанбинцы, или его поймут, допустим, гарнские, или его поймут кулябцы. И наоборот то же самое, допустим, если кулябец будет на своем диалекте разговаривать, его, все вот эти регионы, которые в Таджикистане находятся там, Они его будут понимать. они все будут понимать, да. Теперь вот тем, которые вот называют наш язык, допустим, памирские языки, да, Диалектами. диалектом. Хорошо, если я начну на своем диалекте общаться сейчас, на своем памирском языке, да, меня ни вахшский, там, ни файзабадский, ни кулябец, ни там душанбинец, допустим, ну, если он памирец, да, он поймет. А вот эти регионы, которые я сейчас назвал, которые понимают друг друга, они меня совсем не поймут. Это 100%, на Да. 1000% я уверен. Поэтому я говорю, диалект это у них, да, вот у них, допустим, диалекты там, гармский диалект, кулябский, там, аджинкидзабадский, понимаешь, это вот это диалект, да. Я тоже понимаю эти диалекты. Но если я сейчас начну на своем, вот как он говорит, он называет мой язык диалектом, если я сейчас на своем диалекте начну разговаривать, он вообще не поймет. Кроме памирцев, язгулямцев, меня никто не поймет. Да. Диалекты, допустим, вот у нас, у памирцев, да, в памирских языках есть диалекты. Допустим, есть шугнанский диалект, есть рушанский диалект. Да, вот это мы можем назвать. И, допустим, шугнанец поймет рушанца, рушанец поймет шугнанца. Да, и язгулямцы, допустим, пока в какой-то степени понимают там рушанский или шугнанский диалект, потому что корень там один и тот же, а языки одни и те же.
Понимаешь? И поэтому Да, я еще просто раз говорю, разделились. да, это мой ответ, что наш язык, он не диалект, он полноценный язык. Памирский язык — это Ну языки. смотри, да, это верно. Это и есть люди, которые немного знакомы с историей нашего Таджикистана, да, с языками, то для них не возникает вопроса, что памирские языки это диалекты или же это языки. Они все понимают, что это языки. С Да. этим все понятно. Сегодня тоже с одним из наших братьев говорили, молодой парень, таджик. И вот он тоже говорит, что у вас языки. Вот к чему я веду. Смотри, то есть у нас языки, да, и когда мы говорим о своих языках, то почему-то невольно, вот есть определенная элита, да, таджикская, наши братья таджики, они понимают, но есть люди, которые в основном в интернете, они не понимают этого, и когда мы говорим наши памирские языки, то нас почему-то начинают обвинять в нацизме. Что вот с этим делать? Да, да, да. Вот это тоже, да, очень такой вопрос, очень важный. Ты правильно заметил, отметил, что, допустим, если, допустим, я с Памира, да, допустим, у меня, я против таджиков ничего не имею против вообще. Я сам родился в Душанбе, и я таджикский знаю на прекрасном уровне, и все таджики, все регионы, у меня со всех регионов есть друзья, и до сих пор я поддерживаю связь. Никаких у меня проблем нет с таджиками, но я еще раз хочу объяснить, это провокаторы, к сожалению, не хотят, чтобы у нас была стабильность. Вот как раз таки, вот допустим, если я начинаю говорить, что я памирец, у меня памирский язык, да, эти провокаторы сразу начинают, вот, вы нацисты, у вас какая-то цель, допустим, отделяете себя от таджиков. Мы себя не отделяем от таджиков. Мы говорим, что наши языки, вот я на своем языке буду говорить, и пока я жив до конца жизни, я буду на нем разговаривать. И да, в основном в Таджикистане, таджикское население, понимающие люди, они понимают прекрасно это, что это дело рук провокаторов. И эти провокаторы тоже, когда выходят на связь, допустим, кидают там свои, там, не знаю, пошлые мысли. Ты заметь, они же не под своим именем, они под чужими, там какие-то там, Да, не знаешь, скрываются какие-то да, они ник или скрываются. как. Они открыто не спорят, да. Они открыто вообще не спорят. И, допустим, если это вообще смешно, я буду всегда говорить, и пока я жив, я буду говорить, что я памирец, я с Бадахшана. У меня язык, да, у меня мама научила, я разговаривать начал. У меня первые На слова, родном нан, языке. дед, да, это мои слова на памирском языке. Я против, еще раз говорю, я против таджиков ничего не имею, но я обязан это говорить, что мой родной язык, он памирский язык. Понимаешь? Допустим, я же сам его не придумал, его даже люди и ученые не придумали, его придумал сам Всевышний. Он создал нас, памирцев, и дал нам этот язык. Понимаешь? И мы, когда начинаем вот говорить, я еще раз говорю, братья таджики, мы вас всех любим и уважаем. Я говорю, я еще раз говорю, на таджикском я говорю, может быть лучше, чем таджики. Но, допустим, для меня роднее, мой родной язык, он памирский язык. И это не значит, что я уже какой-то нацист, и там, допустим, у меня отвращение к таджикам. Нет. Я люблю свой язык, я говорю на языке своих предков. Допустим, я живу на территории Таджикистана, да, но мой родной язык, мои предки с горного Бадахшана. И мой язык, допустим, памирский язык, да, допустим, я с Гуляма, мой язык отличается от таджикского. И как это, допустим, я сейчас скажу таджику, что я таджик. Хорошо, давай будем на таджикском разговаривать. И я начну, допустим, на памирском сейчас разговаривать, да, на язгулямском. Он же не поймет меня. Поэтому мы памирцы правду говорим. Мы памирцы, у нас памирский язык. Это не нацизм, это наш язык. Допустим, кулябец, там, допустим, гармский, файзабадский, он не может сказать, что я файзабадский, я гармский. Потому что у него нет языка, у него диалект. Да, у них диалект. Да, верно. Мы проживаем на территории Таджикистана, но у нас язык. У нас язык, на котором, если мы начнем разговаривать, нас вот эти наши братья таджики не поймут. Не буду Вообще не понимать, поймут. да. Поэтому не надо обижаться тем вот друзьям там, и там, допустим, у тебя тоже очень много подписчиков, и те таджики, которые, допустим, ведутся на эти провокации, я вас очень прошу, не ведитесь на эти провокации. Это дело рук врага, но мы не знаем кого. Это враг-невидимка. Понимаете? Да. Они знают, Нет, что, вот допустим, смотрите,
Смотри, Верот, вот я что заметил, я сейчас уже несколько лет живу здесь, в Душанбе, что заметил, вот между молодежью есть уже какая-то, вот, как сказать, взаимопонимание есть у нас. То есть молодежь уже некто понимает, какая-то часть, что это языки, это не диалекты. И хорошо относятся к этому. И даже в некоторых местах защищают как бы наши братья из других регионов, да, защищают наши памирские языки, там, не на, ну вот в быту даже, да, с кем-то говорят и начинают защищать. Я этому очень обрадовался, я сам это не раз встречал, именно молодежь, таджикская молодежь, это меня очень так понравилось, мне обрадовало меня здесь, в Душанбе. Да, да, это тоже очень хорошо, это меня тоже очень радует, потому что, да, может быть, там разногласия были, там, допустим, разногласия возникают из-за чего? Из-за непонимания. Допустим, Да. эти враги закинули утку, допустим, памирцы ненавидят таджиков, таджики ненавидят памирцев, и вот на этой волне все пошло, поехало. Хотя на самом деле это не так. Мы все живем на одной территории, там у нас одна единственная страна, Таджикистан. Но в Таджикистане живут разные народности, и их тоже надо уважать. И не надо вот проявить Особенно культуру, языки, да, это культуру. все нужно Конечно, учить. конечно, Тем более, культуру. да, Да, закон тоже как бы это позволяет. Здесь, конечно, конечно. Ущемлять не надо права. И вот на этой почве, допустим, я же говорю, это неграмотные люди, они ведутся на этом, и потом начинают, ну, сам ты прекрасно знаешь, там, мат, перемат. ну да. Поэтому на них не надо обращать внимание. Просто, А вот как вот относишься к слову померец? Да, мне это чисто интересно. И можем ли мы, имеем ли право называть себя померцами? Мне вот это интересно. Твое мнение услышать. насчет памирцев, конечно, мое мнение, мы должны себя называть памирцами. Да, внутри страны мы себя называем памирцами, там и за рубежом тоже, это ничего страшного. Мы памирцы из Таджикистана. Это Да, ничего страшного. Потому что наши корни это Памир. Это Памир. Я говорю же, еще раз отмечаю, что уважаемые братья таджики, пожалуйста, не обижайтесь. Памир, мы когда называем себя памирцами, наша цель не отделяться от вас. Мы просто, это наш язык, наша культура, наша местность, наша территория, наши горы, да. Назвали ну, эту территорию называют Памиром, и мы себя называем памирцами. Да, да. но это не значит, что мы отделяемся от Таджикистана, там, не знаю, мы против Или, таджиков. или Нет. хотим отделяться. Да, и мы, если мы хотим, нет, мы не хотим, никогда не будем отделяться. Ну да. И памирцам, я буду себя называть памирцем, бадахшанцем, это ничего страшного. Да, я думаю, что вообще вот это сейчас наш разговор идет, наверное, в другое это направление. Я бы хотел, вот это моя мечта была, вот мы иранские народности, которые сохранились в Таджикистане, да, там, ну, неважно, таджики, памирцы, называйте себя как хотите, кто как, но не стоит забывать, что мы сумели сохранить вот это иранские корни, и сейчас нам нужно как-то вот объединиться вокруг этого. Это самое такое. Конечно, вот смотри, Хушам, брат, вот я сам тоже вот ненавижу эту тему, вот нацизм, там, кто, допустим, свою нацию там говорит, что моя нация лучше. Нет плохих наций, нет плохих народностей. Есть плохие люди, надо просто быть Да. хорошими людьми. Понимаешь, нет плохой нации. Я еще раз говорю, я просто с многими общался, ну, с многими, ну, у меня друзья, почти можно сказать, что со всего мира. Я с ними общаюсь, допустим, и я всегда в первую очередь говорю про свою страну, да, сначала про Таджикистан, да, а потом, когда начинаем говорить, допустим, про свои корни, что я там, допустим, с территории Спасибо. да, с территории Бадахшана я помирец. И это не должно таджиков раздражать, потому что мы все братья, мы все едины. Кстати, вот еще у меня был вопрос, потому что у меня сейчас уже где-то 4 года, 3 года я здесь живу, очень много друзей появились из Язгуляма, и если кто-то не знает, то наши братья из Язгуляма придерживаются суннитского мазаба, а другие помирцы шиитского. Вот как ты думаешь, может ли когда-нибудь там в будущем или сейчас, ну я этого не вижу, по крайней мере, и мне интересно твое мнение, на религиозной почве у нас могут быть конфликты или нет? Нет, нет, Чего бы не хотелось, да? да, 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 да. Я еще раз говорю, уважаемые, дорогие провокаторы, вы ничего не добьетесь этим. Допустим, если там, допустим, вы сейчас начнете, да, вот эту проблему
выделять с большой буквой, что, вот, Бадахшан тоже, допустим, у них там свои проблемы, там они делятся тоже по масхабам, вот, там, с Рушана и выше, там, до Ишкашима, это шииты, исмаилиты, там, эта сторона, допустим, Ванджи, Язгулям, там, Дарваз, это сунниты. Еще раз говорю, памирцев никогда и никто по религиозным признакам никто не разделит. Провокаторы, запомните. Для памирцев это не важно, что он помирит там буддист, он помирит там зарастриец, он помирит суннит, он помирит там, не знаю, шиит, да. Это вот это самое подлое, то, что эти провокаторы могут придумать, понимаешь? И опять удочку свою закинуть. Но это, Хушам, я тоже не знаю, у меня со всего Памира друзья, мы когда встречаемся вместе, мы о масхабе вообще ничего не говорим. Понимаешь? Это не важно. И в самом Коране есть аят о том, что говорит, что нет принуждения в религии. Понимаешь? Когда мы умрем на том свете, каждый отвечает за себя сам. Там не будут спрашивать, что ты исмаилит или ты суннит, там ты буддист, ты зарастриец. Поэтому провокаторы, запомните, памирцев, бадахшанцев никто не разделит по этому принципу. Мы были едины и останемся, дай Бог, до конца. А то, что я, допустим, он шиит, там, он зарастриец и буддист, сейчас современный мир, сейчас 21 век, у нас есть среди памирцев сейчас зарастрийцы, у нас есть сейчас среди памирцев там буддисты, там путешествуют, там, допустим, они там для себя нашли какую-то религию. Не мое право их судить. Они сами для себя выбрали эту религию. Понимаешь, Ушам? И вот, да, я к чему это спросил, я в ВКонтакте тоже видел, это наш брат тоже из Язгуляма, по-моему, Рашид, да? Его обвинили в том, что типа вот настолько плохой, что принял другую веру и тому подобное. Я вот поэтому это спросил. Я не знаю, ты видел или нет. Да, я тоже видел. Это его право. Пускай он станет исмаилитом, и что? Это его право. Я стану исмаилитом, я стану буддистом. Меня за это никто не должен наказывать. Меня Всевышний создал свободным человеком. Я сейчас прочитаю какую-нибудь там проведу там исследование, я скажу, что, ой, допустим, вот этот масхаб меня не интересует, мне нравится этот масхаб. И что, меня должны убить за это или обвинить, что там, допустим, Шахрияр, там, допустим, там оставил свою религию, свой масхаб там и принял там христианство. Нет, это уже право всех людей. И я еще раз говорю, да, я такие провокации тоже видел, что в соцсетях. И то, опять же, провокаторы-невидимки пишут, что вот, допустим, ты суннит, нафига, зачем тебе, допустим, шииты, исмаилиты? Шииты, исмаилиты, мои братья. Там, не знаю, памирцы, зарастрийцы, памирцы, буддисты, памирцы, сунниты, мои братья все. Для меня это не важно, надо быть человеком. Понимаешь? Верно. Да, вот смотри, мы вот о проблемах говорим всегда, мы любим говорить о проблемах, но вот как их решать? Вот как ты думаешь, вот эти провокаторы, которые, на мой взгляд, они не только памирцев разделяют, там весь Таджикистан, да, как с ними бороться? С ними бороться, знаешь, И много нужно ли с ними бороться? Да, вот правильно ты заметил. Я, допустим, с ними не борюсь. Допустим, я вижу, я сначала начинаю объяснять, когда они говорят, что начинают там разделять там, по принципу там, местности, там, религии, на них просто не надо обращать внимание, потому что если этому злом ответишь, на зло ответишь злом, да. ты ничего не добьешься. Просто это как вот, если коротко сказать, собака лает, караван идет. Понимаешь? Этот вопрос, то, что там, допустим, по принципу религиозности, там, по национальному признаку, он был и будет существовать. Даже вот пророк наш любимый Мухаммад, когда умирал перед смертью, он всегда говорил, что он плакал, он страдал, что моя ума разделится, там, допустим, есть ривоят, что, допустим, на 72 течения, на 73, да? 3, Да. И вот я сейчас вот на родном таджикском, допустим, на таджикском, на фарси скажу, что, допустим, есть такой поэт замечательный, Хафиз Ширази, он в те времена, эта проблема была, на них не надо обращать внимание, он говорит, что по принципу, вот, если нас разделяют, по принципу религиозности, да, по масхабу, он говорил, допустим, «Джанги хафтодуду миллат хамаро узр бене чун надиданд хакикат ба афсона заданд». Получается, что каждый человек сейчас для себя рассказывает сказки и говорит, что я прав, ты прав. И вот на этой волне вот эти разногласия, понимаешь?
но, я говорю, с ними бороться бесполезно, просто на них не надо обращать внимание, и вот и все, и уважать друг друга, культуру друг друга, всех народностей, и все, мое мнение. Да, интересно. Ну что ж, я думаю, вот главная цель нашего эфира была именно в том, чтобы это обращение ко всем таджикстанцам, чтобы именно не обращали внимания на тех провокаторов, как жителям Памира и других регионов. Не нужно вот подаваться вот этому, и что типа, если кто-нибудь напишет в интернете, зачем тебе защищать того, он же суннит, или же он же шиит, или у вас там другой язык, или вы чего-то там хотите, просто не обращайте внимания, им это как раз этого и нужно. Да, конечно. Вот, Хушам, смотри, допустим, я вот сейчас вот тем провокаторам, которые говорят, что, допустим, наш памирский язык, он диалект. Мгм. Ну, допустим, смотри, я одно предложение, хорошо, допустим, что наш язык диалект, наш язык, там, памирский диалект, ну, допустим, язгулямский, да, допустим. Я Да, вот сейчас скажу одно предложение, даже, может быть, ты не поймешь, ты, который памирец тоже, ты, может, не поймешь. И как это он да, может быть диалектом, да? Я вот, допустим, одно предложение скажу вот этому провокатору, что он, допустим, давайте. Жанай шхутки азахи гап, хизгамигай гап завинь. Вот что ты понял? Вот я разговариваю на памирском диалекте, допустим, вот этому провокатору отвечаю, он говорит, что у тебя диалект. Это доказательство тому, что я говорю, я сейчас сказал, что ты хоть убейся, я буду разговаривать на своем язгулянском, на своем памирском языке. Вот я сказал это сейчас. А на таджикском я сейчас скажу, быкши хатама язгуломи гап мезанам. Вот, меня сейчас все таджики поймут. Да, Вот диалект. Вот диалект. Если, да, допустим, Хушам, ты позволишь мне, я сейчас обращусь, потому что да, на таджикском, потому что вот эти провокаторы, да, и мне они писали, там мне угрожали, там вот брату, там Рашиду тоже угрожали на таджикском языке. Если позволишь, я сейчас им отвечу тоже на да, таджикском без языке. проблем. Если они говорят, что, допустим, ты против таджиков. با برادران تاجیک گفتنیم که قربانی این جمله نشوند تفریقه بیانداز و حکومت کن وقتی که مردم پامیر میگویند که ما پامیری هستیم ما بدخشانی هستیم این دلالت بر آن نمیکند که ما پامیری ها یا ما بدخشانی ها میخواهیم از تاجیکستان جدا شویم نه هرگز و نخواهیم این کار رو کرد ما در تاجیکستان زاده شدیم تولد شدیم و خواهیم زیست تا آخر عمر آنچه را که خداوند خواست هیچ وقت پامیری نخواسته است که از تاجیک جدا باشد و باز یک تذکر نه یک خواهش دیگر برادران تاجیک من خواهش میکنم از شما که به خاطر این گپا از بخیردان متاسفانه بخیردانی پیدا شدن که در این اینترنت با اسمهای غیره تفریقه میاندازن بین ما و شما و بین ما و شما جنگی مذهبی جنگی ملتگرایی راه میاندازن خواهش میکنم قربانی این مکرهای دشمن نشوید باز تاکید میکنم پامیری ها در تاجیکستان هستند در قلمرو تاجیکستان و خواهند ماند و هیچ نیتی جدا شدن ندارند آن کسانی که بله هستند بین پامیری ها هم هستند بین تاجیک ها هم هستند یک بخیردانی هستند که یک چیز میگویند این از بیسوادیشان هست که میگویند منم شنیدم در خود بین پامیری ما هم شنیدم که میگوید که ما تاجیک نیستیم ما میخوایم جدا شویم به این گونه افراد نباید توجه کرد این خواهش من از شما است Да, даже я все понял. Спасибо. Ну что ж, я думаю, на этом закончим, а эфир я сохраню. Если кто-то не успел посмотреть, пускай посмотрят. Да, Хушам, еще один вопрос, если разрешишь. Да. Это не националистическое, но это патриотический стих. Я хочу, допустим, про наш Памир рассказать. Все, да, конечно. Я Да, говорю, давай. еще раз говорю, что да, Интересно было. я специально хочу рассказать этот стих на таджикском языке, чтобы наши братья-таджики не считали, что мы вот памирцы хотим отделиться от них. Давай. شعر به زبان تاجیکی در مورد پامیر اگر پامیر بجز ویران سرا نیست من این ویران سرا را دوست دارم اگر تاریخ ما افسانه رنگ است من این افسانه ها را دوست دارم اگر نای و نوای ما جانگداز است من این نای و نوا را دوست دارم
اگر آب و هوایش دلنشین نیست، من این آب و هوا را دوست دارم. به شوق خار صحراهای خشکش، من این فرسوده پا را دوست دارم. من این دلکش زمین را خواهم از جان، من این روشن سما را دوست دارم. اگر بر منزل پامیری رود زور، من ای مردم شما را، من این زور آزما را دوست دارم. اگر آلوده دامانت اگر پاک، من ای مردم شما را دوست دارم. Спасибо тебе, Шам. Тебе спасибо еще раз. И до свидания всем твоим подписчикам и всем, кто нас слушал. Да. Я обычно называю их друзьями. Ну ладно, сейчас пускай будут подписчики. Да, друзья, до свидания, до встречи. Худо хафиз шумо. Худо хафиз.